Хорошее дело сказки. Добрый вечер! Всех приветствую! Всех рада видеть! Читаем? Читаем! Сегодня у нас Кеша в гостях. В гостях Кеша. Кеша в гостях. Птица счастья завтрашнего дня. Однако жизнь распорядилась иначе. Только подполковник вышел из дверей веренного ему отделения, к нему подошел симпатичный молодой человек крепкого телосложения. Подполковник не испугался, только пожалел, что оставил пистолет в сейфе. От молодого человека это не ускользнуло. «Пожарник Кирилл», — представился он, — «старшина вольно-наемный, взысканий и детей не имею». «Отлично», — почти успокоился подполковник, — «хотя детей иметь вам бы не помешало. Я сам детдомовский. А в чем, собственно говоря, дело?» Пока Кирилл упрашивает подполковника отдать ему на поруки Кешу и Колю, расскажем немного о самом Кирилле. Пожарный отряд, где служил Кирилл, был лучшим в городе. Он прибывал на пожар задолго до его начала. И если кто-то играется спичками или включает неисправные электронагревательные приборы, он тут же выезжает. И в этом лучшем в городе пожарном отряде лучшим пожарником был Кирилл. За 5 лет службы он спас 3 старушек, 1 доберман-пинчера, 7 котят и 8 золотых рыбок вместе с аквариумом. Кешу и Колю он тоже спас. Не только от огня, но и от уголовной ответственности. Дома Кирилл строго отчитал нарушителей. «Разве можно разжигать на чердаке костер? Это все равно, что в комнате». У Кирилла была чистенькая однокомнатная квартирка. Кеше и Коле он отдал свою комнату, а сам устроился на кухне, на раскладушке. «Живите пока, погорельцы, зима пройдет, дальше подумаем». Но долго жить погорельцам у Кирилла не пришлось. Нинка не дала, его подружка. Ох уж эта Нинка, ну и Нинка. При Кирилле она была одна, а без него другая. 2 разных человека. Когда дома был Кирилл, она была ласковая, добрая, заботливая. Кешу и Колю кормила, по головке гладила. «Ах вы мои птенчики, ах вы мои любимые!» Но стоило Кириллу выехать на пожар, она выгоняла Кешу и Колю из комнаты, плюхалась на кровать и кричала вслед: «Развели тут птичник, отдохнуть негде, птицы счастья завтрашнего дня!» Еще Нинка могла часами разговаривать по телефону, без Кирилла, конечно. У нее было много приятелей и подружек. Спать она могла целыми сутками, и только перед приходом Кирилла вскакивала, поспешно приводила себя в порядок. «Кирюша, дорогой, я так устала, целый день бегала по объявлениям. И секретарши не нужны, и машинистки, теперь везде компьютера нет, я больше так не могу. Наймусь в палатку продавщицы или грузчиком, не могу больше так». Кирилл ее успокаивал. «Ну что ты, не нуйся. Или я мало зарабатываю, найдешь себе работу по специальности, успокойся». Посуду в доме тоже мыл Кирилл. Готовил почти всегда он. Белье в прачечную носил он. За продуктами ходил он.
Кеша и Коля просто выходили из себя. «И что это он в ней нашел?» – возмущенно спрашивал Кеша. «Неряха, лентяйка, врунья», – добавлял Коля. «Ах, я устала, Кирюша! Ах, моя птичка Кирю! Ах, мой зайчик! Ах, моя рыбка! Тьфу, зоопарка не дом!» А он и уши развесил. «Может, он ее не любит?» «Ой, любит?» – спрашивал Коля. «За что?» «За что?» – кричал Кеша. «За что такую любить? За невымытую посуду! Будь я на его месте, я бы так сказал. Знаешь, дорогая, лети-ка ты на все 4 стороны света. Хочешь продавщицы, хочешь в грузчики, а хочешь от меня подальше». 3, сказал Коля. «Что 3? Вы 3 стороны света назвали, а 4-я какая?» 4-я, Кеша задумался. 4-я такая же, как и 3-я, только еще дальше. Однажды они решили Нинке отомстить за грубое к себе отношение. Ночью, когда Кирилл был на дежурстве, Кеша вошел в комнату, где она дрыхла, и голосом Кирилла сказал: «Нинуся, вставай, твой зайчик пришел, рыбка ты моя». Нинка вскочила и заверещала: «Ежик ты мой, я только прилегла, котик, ах, мой песик». «Кисюня моя», сказал Кеша, «заюня». «Ласточка, черепашечка», сказала Нинка и зажгла свет. Кеша и Коля чуть не лопнули со смеха. Этим же утром Нинка заявила Кириллу: «Кирюшенька, кисочка моя, выбирай, зайка, или эти птички, или я, рыбка. А в этом птичнике, киска, жить я отказываюсь, суслик ты мой». И ушла из дома искать работу грузчика. Кирилл долго думал, мрачно ходил по комнате, пил чай, выходил, несмотря на холод, на балкон, затем посадил перед собой Кешу и Колю, встал перед ними на колени и сказал: «Не могу я без Нинки, понимаете? Все знаю, и какая она, и как к вам относится. Ну не могу, и без вас не могу, и решение поэтому не могу принять. Ну не могу принять решение. Простите меня за это, простите, братцы, не знаю, что делать». Он встал с колен. «Поеду на работу, хоть и выходной у меня. Может, повезет, будет пожар, там я успокоюсь. Может, и приму на пожаре решение, в огне лучше думается». И ушел. «Все», сказал Кеша, «с меня хватит. Не хочу больше среди лжи и вранья жить. Не хочу, не буду. Завтра же вылетаем». «Куда?» спросил Коля. «В Африку. Врач сказал, тебе надо климат менять. Вот и полетим на солнышко». «Африка далеко?» Кеша достал давно припасенную карту. «Не очень. Сначала на Киев полетим, на юго-запад». Он провел по карте черту. «В Киеве переночуем и двинем на Одессу. От Одессы вдоль Черноморского побережья. Поймаем попутный ветер, он нас до Турции донесет». «А если не поймаем?» спросил Коля. «Поймаем», сказал Кеша. «Над морем всегда ветры дуют, только нужный надо найти». «И сильно дуют? У меня кашель», сказал Коля. «В самый раз», успокоил его Кеша. «Не так, чтоб очень, и не очень, чтобы так. Они теплые, морские, полезные для здоровья, не то, что здесь. Летишь себе, ничего не делаешь, только дышишь морским воздухом, как на курорте». «Так бы всю дорогу лететь», обрадовался Коля. «Вот бы и до Киева так». «До Киева нет моря», сказал Кеша и ткнул в карту. «Вот, зеленое и желтое, это земля, видишь? А вот синее, это море, вот оно, черное море». «Синее вижу», сказал Коля, «а черное нет». «Черное – это название, а на карте оно синего цвета. Если оно синего цвета, так должно и называться синее море, а не черное». «Знаешь что, милый друг», – сказал Кеша, «так мы далеко не улетим.
Мы еще с места не стронулись, а ты меня своими вопросами замучил. Вот долетим до Африки, тогда спрашивай, что хочешь. Кеша положил карту. Вылет назначаю на завтра. На 7 часов 20 минут. 20 минут Кеша добавил в последний момент. Для солидности, чтоб Коля понимал, у него все просчитано. Каждые 20 минут. Умные попугаи, мы тоже умные. И послушные, и воспитанные. И сейчас спокойной ночи, все в кроватку. Пока-пока. До завтра.